Я все чаще слышу, что люди не умеют готовить. Не умеют готовить, не приучены, не знают как, едят какой-то подножный корм, готовую еду. Это навык. Это навык, который можно в себе выработать. Готовить умеют все. Это просто где-то в голове, что я не умею готовить. Вы умеете готовить. Есть один совет. Не надо выбирать блюдо из 1000 шагов, которые надо готовить 3 дня. Готовьте что-то простое, начинайте с малого. Постарайтесь настроиться, у вас точно получится.